Ну, из 29 образцов, отобранных по всей Украине, я вам могу сказать, что только один образец оказался таким, который соответствует требованиям нормативных документов. То же самое происходит на рынке оконной продукции. Мы говорим об энергоэффективности, энергоаудите. Из 13 образцов, купленной нами продукции на всей территории Украины, ни один не отвечал ни заявленным требованиям, ни требованиям технических документов, стандартов, действующих на этот вид продукции. То есть мы сегодня говорим, что на потребительском рынке Полный хаос. Контроля нет. Государство не несет ответственности свои обязательства, возложенные и Конституцией, и законодательством на данный вид образования перед своими гражданами и потребителями. Поэтому говорить о устойчивом потреблении в условиях предоставления вам недостоверной, неполной или информации, которая вводит вас в заблуждение, довольно сложно. Поэтому мы хотели бы отметить для, в первую очередь, журналистов, как канал доведения информации до потребителя, независимый, что сегодня ситуация требует вмешательства именно общественности. Сегодня только путем публичности и общественных акций мы сможем выявить эту некачественную продукцию. Других путей у нас, к сожалению, для этого нету, И хотели бы обратить внимание на то, что не всегда журналисты нам, кстати, к сожалению, помогают. Вот, допустим, если мы возьмем рынок нефтепродуктов, то основная масса средств каналов доведения такой информации заангажирована вследствие того, что они используют рекламные бюджеты нефтетрейдеров, и размещать нашу информацию о том, что выявляется та или иная некачественная продукция, к сожалению, не находится большое количество компаний. Поэтому мы инициировали a vidínné как потребительских организаций, так и экологических организаций, для того, чтобы иметь возможность создать новые каналы доведения через средства массовой информации и социальные сети, и сеть интернет, информации объективной, прозрачной, потому что наша деятельность должна быть прозрачной как для потребителя, так и, понятно, для цивилизованного бизнеса, который готов с нами работать и который борется за эту нишу на рынке. Потому что, к сожалению, отсутствие контроля порождает Недобросов... недобросовестную конкуренцию, которая э, создает дополнительные источники сверхприбыли, которые идут потом на лоббирование интересов э, вот этого недобросовестного бизнеса. Поэтому это путь в никуда, и мы все-таки хотим поддержать не только потребителей, и обучить их устойчивому потреблению, и обучить, как найти качественный товар, и обезопасить себя от дальнейших ремонтов или излишних трат на энергосбережение. Поэтому мы э, решили подписать вот такой... Меморандум с организацией ⁇ Живая планета ⁇ в котором декларируем и обозначаем, что мы будем объединять наши усилия, в том числе путем использования всех возможных в наших, наших ресурсов и ваших ресурсов. Спасибо. Поэтому...